セモライオンの Проводится этот день этот субботник, экологический субботник по очищению территории Дахадаевского района. Мы все тело, естественно, поддерживаем, чтобы у нас в порядок, чистота, те намерения, которые предпринимаются во всей республике, эти задачи мы тоже решили, а решить успешно. Поэтому сегодняшний этот наш субботник, он, еще раз хочу повторить, проводится на всей территории Дахадаевского района. На субботнике принимают участие все жители района, работники учреждений, организаций и значит, с радостью все, с большим энтузиазмом все, значит, приняли принимают участие на этих субботниках. Сегодня, 29 марта, по инициативе Министерства природных ресурсов и экологии Республики Дагестан по всей республике проходит субботник. Под девизами "Чистая республика, чистый Дагестан". Целью этих субботников является это приучить подрастающее поколение, а также население республики к экологической культуре, а также к любви к природе родного края. Наше министерство тоже выступило с инициативой, чтобы во всех муниципальных образованиях, районах прошли эти экологические акции. Сегодня тут мы находимся в Тахадаевском районе. Действительно, на призыв нашего министерства многие, короче, населенные пункты района, муниципальные образования э, также учреждения муниципальные все откликнулись и сегодня на высоком темпе уровня сегодня проводят субботники. И сегодня тоже сейчас мы находимся на территории это, лицея имени Ахмедхана Абакарова. Тоже даже хотя сегодня учителя не работают, каникулы у них даже активно вышли. И здесь тоже вот подъемкой занимается, там тоже вверху этот и занимается этим. И не только работники учреждений, организации. Даже когда мы ехали, здесь тоже видели, мы тоже сняли. Даже население, некоторые предприниматели даже вышли и работают, и принимают активное участие в этих мероприятиях. Я руководитель государственного бюджетного учреждения Республики Дагестан, дирекции природного парка и царей Шамиль Адбанов. Сегодня по инициативе Министерства природных ресурсов и экологии Республики Дагестан проходит общий республиканский субботник под девизом «Чистая Родина, чистый Дагестан». И в Дахадайском районе активно, активно поддержана акция Минприроды, Приобретены около 2000 саженцев плодовых декоративных культур, которые мы сажаем на территории учреждения вдоль дороги, в парках, в местах организации досуга жителей, Кроме того, особенно школьники и молодежь мобилизованы на уборку и благоустройство территории населенных пунктов. Мы за чистый Дагестан и за чистую Родину. Сегодня у нас в районе проходит ну, районный и даже, оказывается, дагестанский субботник, который проводится под эгидой президента Дагестана Рамазана Гаджибулладовича Абдуллатипова. Чистая родина, чистый Дагестан. Экологический субботник. Вот, как вы видите, все наши работники дружным коллективом вышли и наводим порядок в райцентре, в парке и прилегающих территориях. Люди с удовольствием работают. Погода хорошая. Вот и значит будем поддерживать всегда чистоту и порядок.